Немецкая кузница в Москве German Forge специализируется на высокохудожественной ковке. Камин – это сердце дома, а каминные наборы и дровницы – его украшения. Каминные наборы и кованые дровницы от немецкой кузницы – это произведения искусства, оживающие в интерьере и наполняющие хозяев дома гордостью. Ассортимент каминных наборов разнообразен – от кованых скульптур животных до изысканных произведений в готическом и модерновом стилях. Мастера-кузницы уделяют особое внимание организации пространства, придавая каждому объекту архитектурную изысканность. С 1994 года кованые изделия German Forge Art Studio называют музыкой, застывшей в металле, что подчеркивает высокий уровень мастерства и непрерывное стремление к совершенству. Каждый каминный набор, кованая дровница и другие уникальные изделия German Forge становятся частью вашего дома, придавая ему неповторимую атмосферу. Они не только украшают помещение, но и наполняют ваше сердце теплом и уютом.